Эка нам подкинула сегодня. Букинист, зима наступила, Бука. Зима, да, зима. Как хорошо, что я вчера съездил-то. Нифига тут ураган был. Он даже ванна из-под цемента упала. Будя, пожракать тебе, пожракать, матушка. Пойдем я тебе поставлю. Тут дует с этой стороны. Бука. Иди. Кашки с мясом, букинистик. Кушай, кушай, кушай. О, жесть. Так. Что тут у нас? Дырку намело. Вон метет как. В незаделанный проем летит. Так. Друзья, всем привет! Как же хорошо, что я вчера выбрался за кормами. Сантиметров 20, больше, наверное, местами. Да. Фигачила целую ночь. Ой. Вот ента, да. Ветер разворачивался, крутился вокруг дома, даже видно, облепленный со всех сторон. Буран, буран. Ну ладно. Да, после вчерашнего выездного дня сегодня опять смена обстановки. Такая от красотища. Но пурга не униматься. Такие уже вихри над полем. Вспомнилась мне сейчас одна вещь, которую забыл сделать. Накопать земли на рассаду, накопать торфу. Заготовить, вернее. Ну здесь же из кучи. И на рассаду в город отправлю. И мне надо на лучок на зеленый, на окошечко. Цыплятам там себе. Индюшка может весной, когда, ну, кому потребуется. Придется сейчас вот. Ну и про первую выявленную ошибку по навесу. Сейчас многие, наверное, обрадуются, скажут, мы ему говорили. И эта ошибка заключается в том, что у навеса нет стен. Ну, конечно, это не ошибка, это минус. Стены, как изначально, они в будущем все равно предполагались. Потому что, когда снег летит вот так вот, горизонтально земле, совершенно в такую пургу, естественно, туда все залетает. Ну, не так, конечно, как на улице. Ну, вообще, крыша рассчитана была от дождей, слякоти. Но это дело наживное, стены, естественно, будут чуть попозже. В эту ночь, да и сейчас, навес проходит испытания ветром, то есть были 20 метров в секунду порывы, 17-20 метров. Шумело всю ночь, как бы ничего такого особенного не случилось. Еще выявлен один положительный момент, что даже вот сейчас идет мокрый снег, и при ветре его с крыши сдувает, он там не задерживается. То есть на высоте, как летел, так и летит. Там буквально лежит сейчас, ну, сантиметра 3, не больше. На крыше, на доме, на дворе у меня, на сарае, и то снега, так же как вот, и то снега в разы больше, сантиметров 10-15. Ну, а там буквально ничего. То есть порыв ветра его весь сдуло. Так что тоже такое положительное наблюдение.
что, день пролетел, снег так и валит, ветрюган, то есть такой первый серьезный удар снеговой. Конечно, для первого снега лишковато, наверное, сантиметров 25-30 выпало. Но я думаю, что все это еще растает. Ну и в такую непогоду я сегодня дошивал тамбур, не успел маленько. Дошил я эту сторону, вот ставил окошечко, ну пока не маленько не доделано еще. Коротышками. Зашил там фронтон, потому что туда ветер... Потому что за ночь нафигачило туда. Надо было, конечно, это вчера сделать. Начал дошивать здесь. Приволок вот доски. Пока доску откопаешь, она вся обмерзшая. Скоблишь, отдалбливаешь лед с нее, потом приколачиваешь. Конечно, можно подождать до плюса, но я думаю, не стоит ничего уже ждать. В общем, самый угол я зашил. Ну вот остался здесь стоечка одна и проемчик вот этот. Пока закрыл дверью. Ну и сверху коротышками, и все на этом. И можно будет проводить свет, делать разводку. Благо, теперь у меня есть из чего это делать. Ну, я об этом расскажу чуть позже. Один из подписчиков сделал мне подарок на день рождения в виде посылки. Я вообще распаковками посылок как бы не понимаю и не занимаюсь, но такой бесценный подарок я не могу оставить без внимания. Ну ладненько. На этом на сегодня все. Всем удачи, всем пока. Итак, время 9 часов вечера. Пошли вторые сутки уже, как снег не прекращается. То есть что-то уже это такое серьезное. Брякают ветки на яблоне. Началось оледенение. Температура -3. Пошла в минус, а снег до сих пор мокрый. Катаклизмы, летом катаклизмы, весной катаклизмы. Что теперь ждать? Все. Ледяное дерево. Ну ладненько, будем надеяться на лучшее. В принципе, с Нивой мне не страшно. Посмотрим, что будет завтра. А так вообще красота. Красота, тишина, темень. Хороший прожектор. Охота еще таких 2 поставить впереди дома и с задней стороны, чтобы было полностью освещать периметр. Ну, не постоянно будет, конечно, гореть, а так, когда надо выйти, допустим, вот на кормежку я хожу, этот включаю, потом вот у меня спереди нет прожектора, удобно, допустим, подъехать или там под навесом в машине. Да и вообще, мало ли собака лает, другой раз не знаешь, темень, чего он, кого он гоняет. Ладненько, пойдем в теплую избушку к печке.